Как думаешь, взять прицел на пистолет? Да, давай, наверное. Я с дробашом. Ой, не прицел на пистолет, а прицел на Ну, Винфилд. я за любой прицел. Как атаман! А вот так вот! Вот так, да-да-да, давай еще! Казалось бы, Гороховский заходит в свои апартаменты. Гороховский. Ну да, мы назовем именно так нашего лиричного героя. Он еще ставит перед собой вопрос, а комната ли это? Папа, там Жора! Он уже есть. Да, на фоне панельки. Зигующий всадник на фоне Это панели. римская, ну ладно, не путай. Ну, еще нацизм и фашизм путаешь, что так нельзя. Я не путаю нацизм и фашизм. Слава богу.
Да, это коридор. И он идет. Для него это становится очевидным. Он капитан и бывалый конник. Знаешь вот этих вот ребят, атаманов, которые на коне? Конечно, знаю. Вот. Нас было пару атаманов. Я, атаман Владислав и атаман Сверговьев. Ой, Гороховский. Гороховский. Как-то мы шли с Гороховским, помню, по Петропавловскому концерту. Вот, кстати, и он. Сотни дециметров. Дециметров. Новобранцев. Да. Это война во Вьетнаме. Ты что, не помнишь, как я достиг Платонова, и там еще была эльфовая львовая башня? А вот здесь вот проходили сотни дециметров парижских солдат. И мы вот здесь вот с атаманом Владиславом и с атаманом Сверговьевым, ой, Гороховским. Гороховский. Все забываю про Гороховского. Вот здесь вот мы шли прямиком к Львовой башне. Война еще во Вьетнаме была, по-моему. Это точно помню. Да. Петропавловский концерт. Представляю вашему вниманию эльфовую львовую башню. И я, атаман
Сергоев. Ой, Гороховский. Гороховский. Вообще, это Атаман Владислав. Пойдем. Красиво. А вот и Горбачев, и время менять имена, рок, тусовочки, все как надо. Дни застоя. Дни застоя душевно кипело, да всего лишь трудящимся дело. Не дадим перестройке пропасть. Мы все тоже советская власть. Да.